На конкурс дети читают стихи. Бантыш Иван, 11 лет, школа номер 35, город Каменск-Уральский. Весенняя гроза, Тютчев. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвяся и играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли первые дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной и шум нагорный все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная Геба, кормя зевесого орла, гробокипящий кубок с неба, смеясь, на землю пролила.